конце 90-х в России родился Широкий Путин. У нас было два пакетика травы 75 ампуль мескали на дятила мельзерниного кислоты и лосуса ломка на половину на пол не на яхах, но мисселое море разноцветных арбитуратов метрак мельзаров. Похороны паука Шнюка. Эй, толстый. Эй, толстый. Я Смит Толстый. Я работник. Пимас, пимас. Я целыми днями лежу на боку, съедаю в минуту по караку 15 батонов, 50 куличей и сотню зажаренных толстых грачей, селедку под шубой, картошку с водой. Засаленный город сегодня твой. К друзьям поднимаюсь, ступеньки дрыщат, мне все очень рады, все мне кричат. Оп-оп. Эй, толстый! Эй, толстый! Эй, толстый! Мне тоже ем, я и ем на ходу. Я ел так и в школе, и в детском саду. И не расстаюсь я с пирожным и кексом, даже когда занимаюсь сексом. Я ем и в трамвае, ем и в автобусе. Мне наплевать, что лицо мое в соусе, что к шее прилип кусок пирога, торчит из кармана баранья нога. В столовой на кухне был зачат. Мне все очень рады, и все мне кричат. Эй, толстый! Эй, толстый! Эй, толстый! Как Федерико Феллини, дайте.
все Оскареты богине, словно кукла Барби на витрине, хочет главную роль в картине. Я как медный копеленье, дайте Оскареты богине, словно кукла Барби на витрине, хочет главную роль в картине. Ой, вай, война, эти черные глаза, ой, вай, война, я уже скажу с ума. Но маловероятно, все внутри меня горит. Ну-ка, Бармен, повтори. Ой, бы сейчас бы нам с тобою на Бали. Я как медленный копеленье, братья, Оскареты богине, словно кукла Барби на витрине, хочет главную роль в картине. Я как медленный копеленье, братья, Оскареты. Будь моей, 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 и нам светят тысячи огней, и получим мы свой Оскар, улетим за семь морей. Я как Федерико Феллини, дайте Оскареты богине, словно кукла Барби на витрине, хочет главную роль. Thank you.